На-на-на-на-на-на. Грабители? Полиция, полиция, у меня в доме грабитель. На улице тракторный взлом. Надо срочно оповестить все посты. Всем постам. Ограбление на улице тракторной. Нужна наша помощь. Я думаю, они без нас не справятся. Ограбление. Выезжаю. Парни, готовимся к захвату. Маг находится вот здесь. Открывайте ворота. Идем через черный вход. Добро тебя! Работает спецназ! Ну стоп, пались твои! Мы больше так не будем!